Общественное вещание, понимаете, это, это есть немножко проблематично при существующем укладе, который есть в Украине. Дело в том, что вот я так думаю, что из-за этой спорности до сих пор оно в принципе в Украине и не запущено. Потому что ну, у политических сил возникает вопрос, а как влиять на это общественное вещание? Да? То есть, поскольку они не понимают, как влиять, естественно, они не хотят это продвигать никак. И я думаю, что если мы сейчас продвинем это общественное вещание, то им же, опять же, воспользуются те же политические силы. Неважно, какие одни, другие, третьи, но в каждом регионе будет своя сила. Понимаете? Вот это вот существует очень большая опасность, что мы, мы создадим просто дополнительную как бы, возможность, дополнительный рупор для этих политических сил. Вот как, как, как обезопасить вот это все? Как действительно превратить его не просто в площадку для вещания, а превратить в общественное, вот действительно в общественное вещание? Вот тут еще, кажется, мы еще сами немножко сыроваты, мы не доросли. Вот я, судя по обсуждению, которое я видел, люди не совсем понимают, что такое общественное вещание. У них возникают вопросы, там, а как это будет финансироваться, как это все? Ребята, так это вам в руки дается инструмент. Дается инструмент, и вы можете из этого делать, ну, то есть, действительно, э, ну, наверное, надо еще больше скорее работы относительно того, а что же такое общественное вещание? Идея хорошая, идея хорошая, но у меня же вот есть опасение, что как бы этой хорошей идеи не воспользовались как раз какие-то ну, не очень хорошие люди.